его опа. В жизни никогда этого не говорила. У меня на это слово почти аллергия. А правда, что Сири спасла тебя на пляже? Значит, она твой спаситель. Точно, да? Говорят, если хранить чей-то бейджик, его хозяин тебя полюбит. Это все усложняет. Мне уже нравится Хён. Прости меня. Думаю, он это специально. Серьезно? Он смотрел на меня? Я так не думаю. Не чувствуешь настроение коллектива? Нет ничего невозможного. Хочешь попробовать? Я просто мимо проходила. Стричься идешь? Это салон моей мамы. Тогда я лучше зайду поздороваться. Мы с Опой учимся в одном классе. Ты его спасла. Рисковала жизнью ради Йонсока в тот день. Мы с ним друзья. Опа теперь со мной не пропадет. Если будешь помогать ему, пока не снимут гипс, да я подумаю насчет того, чтобы выпрямить себе волосы. Правда? Надай. Отпусти. Договор... Я не могу показаться ему в таком виде. В каком? Ты всегда так выглядишь. Приходи сюда читать почаще. Под доступом 486. 486? Эй, тише! Puro ganyan na lang. Wala ka nang alam gawin kundi magparamdam. Hindi ko na alam ano pa dapat ang iisipin ko o dapat ba na wag na lang. Tuwing gabi ka lang nagte-text, maki-message ko walang effect. Nag-aantay kung ano nang next upang aking utak ay masaya. Поздравляю, Юнсок! Опа! Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa. Pwede ba? Huwag ka nang magrama. Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa. Kwento-kwento ka tungkol sa bagay-bagay. Pag-usapan naman natin tayo medyo bagay. Ngunit mabagal ka, di mo maisipin sa bagay. Kunting tiis na lang, malapit na akong magbabay. Ano ka ba naman? Ganyan-ganyan na lang. Wala Ненавижу свои волосы. А мне они нравятся. Ano pa dapat ang iisipin ko o dapat ba na wag na lang? Tuwing gabi ka lang nagte-text, maki-message ko walang effect. Nag-aantay kung ano nang next upang aking utak ay masaya. O ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa. Pwede ba? Красивая прическа. Magrama. Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa. Ты хотела мне что-то сказать? Теперь, когда я стою перед тобой, я не могу перестать думать о другом. Я всегда думала, что должна измениться, чтобы кому-то понравиться. Я об этом вообще не думаю, когда я с ним. Ligoy-ligoy pa. Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy. Я не призналась. Купишь мне большую ириску на удачу на экзамене? Сири попросила самую большую.